Сергеевич, Красная лента есть. Валентин Сергеевич, Валентин Сергеевич, Валентин Валентин Сергеевич, вот бежите. Есть члены Союза Есть, офицеров. пока этого нет. Прикрепи. Есть члены Союза офицеров, видите, как пришли, видите, еще придут. Ты свое прикрепи, Алексей Петрович. А? Еще придут. С праздником всех! С праздником! Да у нас вовремя. Вот яйца, сахара, да? Здравствуйте, всех с праздником. Куда пойдем? Ну, Галя, вообще. И раньше мы здравствуем. Государственность мы получили благодаря Октябрьской революции. До этого Чувашии единой, так сказать, такой вот страны, республики не было. Чувашия была разделена между Симбирской губернией, ну сейчас ныне Ульяновск, там у нас начальство сидело, и Казани. Вот Чебоксары относились к Казанской губернии, Канашский район, Батыревский район, они относились к Казанской губернии, а та сторона вдоль Суры, они все были Ульяновской, ну, тогда Симбирская называлась губерния. Вот заслуга Октябрьской революции в том, что Ленин, значит, в 20-м году подписал, мы оказались третьими в нашей стране по созданию вот нашего своего национального государства. Вот первые были башкиры, потом татары, потом Чувашия, а потом уже пошли это самое Мари, Калмыкия, Мордовия. Мордовия, значит, образована она была в составе Симбирской губернии был, и Мордовия, республика Мордовия, она образована Мордовская ССР только в 1930 году. Вот, до 30-го года Мордовской АСР не было. Ну а сейчас давайте мы тогда, раз все это начинается, есть сегодня предложение, вот такое почетное мероприятие по возложению цветов к памятнику Владимира Ильича Ленина провести. Ленина вы все знаете, я вам доклад лекции читать не буду. Сейчас давайте мы аккуратно. Вот. Я пару слов скажу. Да, нет, мы потом оттуда спустимся, пару слов. Сначала давайте цветы установим, хорошо? Флаг Да, отдай, договорились. Флаг отдай, вместе пойдем, Сейчас. цветы понесем. Вот. Все не пойдем, давайте, вы уж оставайтесь, подержите. Сейчас это берите отсюда, убираем вот сюда, ставим, а это вы сюда вот поставьте. Хорошо? Место оставь, на середине наши Так, спасибо, что пришли. Митинг, давайте откроем, цветы мы возложили. Самое первое, хочу всем вам, о вашем лице, всем трудящимся нашей Чувашской Республики поздравить
от имени Центрального комитета Рискома Чебоксарского горкома КПРФ 103-й годовщины Великой Октябрьской социалистической революции. Ура! Вот знаете, у нас раньше во время революции в республике жило где-то порядка 830 тысяч человек. Потом советская власть обеспечила экономическое, социальное развитие, и самая большая численность у нас была в 1993 году. 1 миллион 372 тысячи населения было. С тех пор уже, начиная с 1993 года, в условиях буржуазии, капитализма, численность населения Чувашской республики начала уменьшаться. Естественная убыль, люди умирают больше, рожают меньше, разводятся больше. И в конечном итоге сейчас уже численность населения сократилась до 1 миллиона 212 тысяч человек. Практически сокращение получается почти 200 тысяч человек за все вот эти 30 лет буржуазной жизни при капитализме. Октябрьская революция знаменита чем? Октябрьская революция – это революция социальная. Это революция, которая сменила власть. Власть капиталистов, помещиков и всяких других эксплуататоров был низвержен, и власть установилась в руках трудового человека. С тех пор, после Октябрьской революции, трудящийся был главной производительной силой, главной фигурой в нашей стране. А также потом, как вы знаете, революции произошли во многих других странах. И 1/3 населения мира, всего земного шара, были социалистическими странами. Мы родом Советского Союза. Мы там родились, мы там учились, мы служили этой отчизне, родине нашей. И были воспитаны тем духом, подвигом нашего народа, который в Великой Отечественной войне победил. Мы познали, как развивалась страна. Мы сами были участниками строительства этой страны. Вы капитан, морской офицер. Вы служили отчизне, вышли в отставку. Вот какое ваше ощущение современного мира и в сравнении с прошлым? Поделитесь с нами, с одноклассниками. Это очень обидно. До глубины души обидно, что вот такую страну, как Советский Союз, который наши деды дали свои жизни, завоевывая такой счастливый мир для нас, потерян раз, но я думаю, не навсегда. Я думаю, что то, что наши деды-отцы завоевали, вернется к нам. Нашим, не нам-то, нашим детям, нашим внукам. Да, действительно, мы ежегодно отмечали этот замечательный праздник. Душой ходили на демонстрацию. С утра до обеда шла полная улица демонстрации народа. Все выходили, все кричали, праздновали, отмечали этот замечательный праздник. Сегодня тишина. Единственное, то, что коммунисты, честные коммунисты остались, те, кто выходит, отмечает этот замечательный праздник. Сегодня тоже пришли, отметили 103-ю годовщину Великой Октябрьской социалистической революции. Народу было немного. Немного из-за того, что нам правительство запрещает собираться из-за этого ковида. Но человек 50 присутствовало. Ну что, мы отдали свою молодость, свою жизнь за существование, за развитие нашей Родины, Советского Союза. Сейчас, я не знаю, мы за кого? Трудимся, за кого? Боремся. У нас нет сегодня
государства, есть только правительство. Жить и служить своему народу. Конечно, да, от нас. Ну. От нас, от населения, от народа. Но сторонников, я думаю, ежегодно у нас растет. Дай Бог, как говорится, чтобы нас было много, большинство, как было и во время революции, тех, которые были большинство, называли большевиками. Ну, тут я, наверное, добавлю, что судьба страны, судьба будущих наших детей и внуков, вот каждого должно интересовать. Как у них судьба сложится. Вот это для нас важно. Да, это очень интересно. Когда мы жили, мы знали завтрашний день, наше будущее было известно. А сейчас сегодня непонятно, что будет завтра, никто не знает. Ни один человек у нас в России не может на этот вопрос ответить. Ну, спасибо, доброго вам здоровья, добрых дел во благо нашего народа. Спасибо большое. Будьте здоровы. Пенсионер, уже 68 лет. Михаил Николаевич Филиппов. Мы свою жизнь посвятили Советскому Союзу, и мы до сих пор остаемся верным Советскому Союзу. То, что произошло, не по нашей вине, но в дальнейшем, пока мы, старая гвардия, живы, мы будем стараться, чтобы вернулась. Это непростое дело, но все равно мы в душе как были, так и остаемся. Спасибо. Раньше на 7 ноября здесь стоять негде было, народ сюда ходил с музыкой, ну тут тысячи людей было. Но наш народ оказался, не прошло с 91 года каких-то 30 лет, уже свои права мы сдали, выходят только убежденные коммунисты к памятнику Ленина возложения цветов. И я думаю, скоро они проснутся. Здесь тоже опять, как в советские времена, здесь будет много народа, поймут, что социализм это человеческим лицом был, а это нынешний, это не режим, государство наше, это олигархическое. Да, Юрий Витальевич, скажу, вот 30 лет вы упомянули с момента 91-го, да? Ельцина, да. Да. А ведь смотрите, это целое поколение ушло от нас, и целое поколение родилось. И вот действительно это поколение молодое, а им сегодня уже по 30 лет, а им же легче задурить, потому что они не воспитаны были в том духе, то есть страну не строили, не трудились на северах, там, шахтах, каменный уголь не добывали в Донбассе, конечно. Мы-то с вами люди закаленные. Да. Мы воспитаны были беречь нашу страну. Олег Самана, что хочу сказать. Молодежь не все задурманены. С нами сегодня вышел, на митинге были и молодые. Да, видел, обрадовался. Члены коммунистической молодежи, они как старый ВЛКСМ. Молодежь тоже сознательный час есть. Но, думая, пройдет, может, 2, 3, 5 лет, народ поймет, что вот, Россия должен жить при социализме, так, вот, по принципу, который нам учил Ленин. Все-таки... То есть надо вернуться к социализации страны? Да, что-то у капиталиста можно взять хорошее, но от социализма намного больше можно взять. Как китайцы все эти ошибки не допустили, видишь, они как, у них это социализм человеческим лицом, а у нас теперь ни капитализм человеческим, ни социализма нет. Вот мы взвешены. Но дело Ленин не победит. Я верю, что мы еще при жизни видим.
Это олигархические, они уже начинают разбегать уже, они только думают свой капитал, миллиарды куда деть в офшоры. Но это дело скоро Временно, прекратится. как беременность. Да, но мы Да. еще Юрий застанем Витальевич. лучшие времена. Ну, пожелаю тебе доброго здоровья, не болеть, не хворать. И выдержать все трудности этой жизни. Мы-то старые закалки, мы Да. коммунисты тех времен Да, еще. да, Вот молодежь мы должны агитировать, себе в партии звать. И не только у нас в Чувашии, и по всей России. Давай. Потому что молодежь сейчас Удачи. немного задурманенная. Удачи тебе. Спасибо за интервью. В Симбирской губернии министром просвещения в свое время работал отец Владимира Ильича Ленина, Илья Николаевич Ульянов. Сейчас университет у нас носит это имя. И Ульянов как раз на территории от Алатырского, Порецкого, Шумерлинского, Ядринского, Красночитайского районов открывал очень много школ, более 260, насколько я помню, по памяти. Музей Ильи Николаевича Ульянова у нас есть в Чувашии, в главном корпусе университета на втором этаже. Ну и университет носит это имя. Завершая свое выступление, хочу сказать, мы с вами должны быть очень активными. В этом году у нас будут выборы в Государственную Думу, депутатов будем избирать. И будем избирать в Госсовет Чувашской Республики. Вот прошлые выборы для нас были успешными, я хотел бы сказать, мы на пленуме, на бюро подводили итоги. Чебоксарское городское собрание по партийному списку вместо 3 депутатов прошли 4 депутата. Но у Чебоксарске впервые, в общем-то, за все после советского времени мы от коммунистов избрали депутатов, 2 депутата, 3-й должен был пройти, но мы задержались в регистрации, в конечном итоге он просто в этой связи это место не получил. Ну и 103 депутата мы избрали в местные органы самоуправления по всей республике. Раньше у нас было 60, где-то 7-68 депутатов. Власть получили. Гражданская война была. Победили. Великую Отечественную войну. Победили. Фашисты выгнали. А сейчас начинают показывать все фильмы капиталистов. Почему? Показывают. Вот постоянно в одном другом, как капиталисты же, как они делали. Потому что приучают нас к капитализму. Вот спасибо за внимание. Слово Андреева депутату, давайте. Уважаемые товарищи, от всей души искренне поздравляю вас с Днем Великой Октябрьской социалистической революции. Желаю несгибаемости, силы воли и силы духа. Мы победим обязательно. Праздник. Дорогие товарищи, с настоящим праздником! Звучит он: День Великой Октябрьской социалистической революции. Ура, товарищи! Ура! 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 Во время революции у нас в Москве Поздравляю много всех с было Великой американцев. Октябрьской Вот революцией! одного из них. Ура! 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 Ну вот молодой. Товарищи, поздравляю с праздником! От лица молодых депутатов Чебоксарского городского собрания примите мои поздравления, крепкого вам здоровья и всех наилучших. За нами правое дело! Ура! На этой хорошей ноте тогда сейчас завершаем, договорились, да? И я вам сообщаю, на всех сайтах «Красная линия», потом это самое kprf.ru, а также на других каналах 12 часов будет торжественное всероссийское собрание, вот, КПРФ, посвященное
103-й годовщине. Поэтому в интернет войдите, наберите вот эти как раз адреса и, пожалуйста, посмотрите, каким образом это идет собрание. Мы же, в свою очередь, 12 часов собираемся в Рискоме, включаем большой экран и там будем смотреть поздравления Геннадия Андреевича и всех остальных.